Опять же, вот эти вот, это у нас гостевой санузел, да, то есть выключатели все почему-то смонтированы на высоту 1,5 м. Для чего это сделано, не знаю, потому что по уровню входной двери мы посмотрели, то есть у нас здесь еще 5 сантиметров мы можем сыграть для того, чтобы выйти в один уровень с коридором, но в любом случае у нас получится по оси тогда будет метр. Почему не 90 сантиметров, ну не понимаю. Может, с моим ростом такие квартиры не покупают.